Ребят, всем привет! Сегодня выбрался на леща поискать. Пурга. Что-то я прогноз погоды не посмотрел, а тут метет. На улице просто какая-то жопа, если честно быть. С машины выходить не хочется, но надо поискать леща. Хочется половить, но половить я не знаю, получится не получится, но поискать точно поищем и посмотрим, есть ли он в Загорицах. Так что давайте переодеваться и пойдем на реку в эту пургу искать рыбу. Рыба идет, но не клюет. О, там целый столб, но не хочет. Что-то не так. Ветер сегодня, конечно, очень сильный. Вот ходил я здесь в одном месте, там тоже проскакивает мутина. Сейчас сел, вроде мутина нормальная была, но поклевок нету. Хотя у него там бутерброд, как в ресторане. И парыш с червяком с мотылем. Парыш с мотылем на мормышке и червяк с опарышем, что только нету. И белый, и красный. Не реагирует. Так что ветер еще сильно задувает, еще просто ужас. Продолжать. Холодно, пипец. Купаться. Так, подбил опять и все. Не добрал. Что-то не хочет. Нет, все цело. Все цело. Такая мелкая. Где он уже, блядь? Мелюзга. Это мой. Ну да, там глубоко. Мелюзга. Давай. Иди назад. И чухился. О, шевелилась. Давай. Пошла отсюда. О, двигался. Оп, побежал. Толку нету. Не хочет.
хочет. Рыба есть, а брать не хочет. Нифига, даже видишь, не реагирует ни на что. Я уже и мотыля отдельно, и с опарышем, и червяка сейчас подсадил. Ткнул, короче, опарыш с червяком, блядь. Ну, мотыль, опарыш с червяком. Я отдельно все пробовал, вообще нифига. Вообще не хочет. 2 раза еще киок останавливал. И все. Не хочет. Все, съебался. Да. Надо ждать его, он подходами. Нет, раз там придет. Ну что, ребят, на сегодня рыбалку закончил. Если не рано домой надо. Пару часиков по реке погулял. Рыба есть, но клюет неохотно. Видел всего 3 поклевки. Одного мелкого поймал. Хотя в эхолоте реально рыбы много. Или не время, может к вечеру выйдет. В общем, надо выжидать ее. Искать, выжидать. А сегодня так, одна рыбка и ничего. Насадки всякие разные использовал, пробовал. И мотыля с опарышем, комбинации всякие разные. Но не принесло это результата. Так что ничего страшного. Надеюсь, в следующий раз будет интереснее. Всем пока! Подписывайтесь на канал, заходите в группу ВКонтакте. Ставьте лайки, дизлайки, пишите комментарии. Вот. Всегда делаю выводы. Стараюсь для вас. Так что до встречи на воде.